Светозар, я такая чистая и невинная, не грешная, не сквернословлю, не хожу направо, ты снимаешь? Не хожу налево. Между моих ног ласкал меня только ветер, между берез. Где же мой Всеслав, который спасет меня и унесет на своих нежных руках? Я буду танцевать ему. Ты тогда плачь. Я буду танцевать ему танцы. Вот такие своей невинной пуси. И невинной эс. И буду садиться на шпагат. Все, этюд закончен. Пострадала немножко. Пострадала.